Салам, хурматли туркменстанлар. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Сегодняшняя тема посвящена опять обращению к руководителю государства, к узурпатору власти Бердымухамедову. Мы 2 года работаем. Мы анализируем ситуацию, по возможности прогнозируем ее. Но и, естественно, наш сайт оказался на острие всей этой агрессии, которой пытаются отвечать диктатура Туркменистана. И даже если весь этот шакалий вой и тявканье может заглушить всех ослов Бабараба и Изганта, нас это не остановит. Вся эта грязь и клевета, она есть продукт требований самого диктатора. Это он главный автор всей этой клеветы. Поэтому отвечать буду ему напрямую. Курбан-Куллихан. Первое, на чем сделан акцент, это то, что я, оказывается, нечистый туркмен. Ну что ж, я тебе отвечу так. Национализм – это последнее убежище негодяев. Да, у нас такая семья. Вот я, например, я ничего не скрываю. Мой отец туркмен, текинец. Его мать из племени Ата. Так? Мать матери отца, она из племени Ших, а у той мать из племени Ходжа. Моя мать по отцу текинка, по матери курдиянка. И никогда никаких проблем не было. Брат отца был женат на армянке. Моя сестра выходила за ташауского карадашлинца, у которого мать русская. Нам это абсолютно не мешает. А ты сам? Ты что, абсолютно чистый туркмен? Ты белая кость, что ли? А ну-ка сплюнь в трубку, давай проверим на ДНК. Какой ты можешь быть чистый туркмен, если туркмен завоевывали монголы? Иран периодически захватывал, прошлись войска Александра Македонского. О какой чистоте ты говоришь? Вторая тема, которую пытаешься муссировать с упрямством параноика, это коррупция, воровство, якобы совершенное мной. А ты выстави материалы суда-то. Я-то выставил. Подай на меня в суд, в Интерпол. Подай. Не можешь? А я могу, я подам. И не только за то, что незаконно был осужден и просидел 6 лет по надуманным статьям и потерянные годы в тюрьме, в концлагере, но и за разбойничий рэкет, который ты лично организовал. Это ты сделал, это ты отнимал у меня лошадей. Вот, и было вообще и трапы, и города. Ты хоть смотришь рейтинг коррупционеров? А? Где находится Туркменистан в этом рейтинге? О какой коррупции, о каком казнократстве, о каком конократстве ты говоришь? Тебя же ведь никто в мире уже не может обогнать поэтому. Ты же вор международного масштаба. За что вы меня посадили? За то, что я не такой вор и коррупционер, как вы все. Я среди вас был белая ворона. Ты учился у Курбанки Аризова. Можешь сказать, кто ему давал взятки? А о тебе говорят. И мне ты не скажешь. Ты говоришь, спросишь на ипподроме, и все скажут, что он конократ. А вот посмотри, послушай, что говорят они. Hurmatly adamlar, şu yerde maslahat öğren ayratın. Na adamlar şun geldi. Sizin atlarınız gider dedi. Çapığı da gider. Yönü öz grupası bilen gider. Öz topor bilen gider. Alaşov olsa alaşov olur, asılat olsa asılat bilen gider dedi. Yine diyorsun biz ona köp sağ oluyorduk. Это твоя бездарность. Ты такой же и остался бездарный в коневодстве, каким ты был, когда ты приезжал ко мне на конюшню, я пытался тебе объяснить, что такое чистокровное коневодство. Вранье на вранье, клевета на клевете, сплошное вранье. Вот чем ты занимаешься. Ты не можешь мне просить самого главного.
что Ян Ардак – это не просто чемпион мира. Это единственная лошадь, которая была признана всеми коннозаводчиками мира и которая стала символом герба. Ян Ардак – это моя работа, это моя лошадь, это я подарил. И чемпионом мира стал он у меня в руках в Москве. Ты можешь хоть какие памятники лепить на нем, ты в жизни бы не сел на него. У тебя никогда духу бы не хватило сесть на эту лошадь, потому что он действительно был Ян Ардак, и на нем мог сидеть не каждый. Поэтому ты запретил мне заниматься коневодством, поэтому ты конфисковал у меня лошадей. Но будешь отвечать, запомни. Ты будешь платить мне за все. И за то, что я сидел незаконно, и за то, что конфисковали лошадей, за каждую лошадь, вплоть до жеребенка, ты будешь платить. И тебя заставят платить. Ты никуда не денешься. Вот тогда мы и узнаем, кто настоящий вор и конокрад. Вот тогда будет ясно на весь мир. Ты говоришь о детях, о моих, а ты подумай о своих. Ты посмотри в лицо своему сыну. У вас в мединституте психологию преподавали? А? Ведь он боится. У него же на лице это написано. Ты его сажаешь рядом с собой на лошадь. Он так и не сел на лошадь. И никогда не сядет. Он тебя боится. Но упасть с лошади он боится еще больше. Он так и не сел. Ты показываешь фотографии, или как вы идете втроем, зажали его между собой. Твой внучок Керимкулы и ты. Но я-то профессиональный конник. Я же вижу, что он держит одной рукой уздечку, а одной рукой цепляется за луку седла, либо за потник. Ты его тянешь в президенты, и он боится. Посмотри в лицо своему сыну. Неужели ты не видишь эту печать? Неужели ты не видишь этот страх? Поэтому ты говори о тех людях, за которых ты несешь прямую ответственность. А ты говори про народ. Это ты не дал им образование. Это ты заставил людей бежать в поисках пропитания. Ты скажи об этих людях. Они уезжают с образованием, люди. Они моют машины, работают на бензоправках, на стройках ради того, чтобы заработать себе деньги и отправить чуть-чуть домой. Но и там ты их грабишь. И там ты с этими курсами, обменами валют, и там ты их грабишь. Ты ненасытный просто. Нам жалуются люди. И их становится все больше и больше. Ты уже караван народного гнева не остановишь. Он уже в пути. Халкан хакова. Народ имеет право.